снимаю на лампу ГО-73Б в сеточку на приеме. Да, спасибо. Роман Николаевич, Игорь Тонга. Ясно. Ну что, хорошо, видишь, работает, стреляет хорошо. Я тоже с усилителем, Саша, всегда работаю. А у меня заводская машина. АЛ-82. Америтрон у меня работает. 2 штуки 3500Z стеклянной лампой. Ну вот, одна там дает, стекляшка 800 Вт. Так вот, у меня 2 штуки. Ясно. А нотная у меня 4 киловольта. Ну вот и все. И 100 Вт надо подать. Такой крепкий, ничего не боится, ни перекачки, ничего. Люблю такие усилители, а где не боится, ни перекачки. На всех диапазонах. Вот, ну и потом уже вот, 811 были. Единица на центр. Вот с ними сработал Бермуды. Вот, да так, пробежался, посмотрел, интересного вроде ничего нет. И подошел сюда просто для разминки, чтобы не отвыкать. На приеме. Ну понятно. Да нет, ну такой-то, да, типовой кешо, да. А так уже я чувствую. Ну я бы не сказал, что сильно шумит, то что 140 у нас общественный... Дай 60, будет работать. Дай 100, будет работать. Вот такой надо брать. Понял прием? Да-да, электрический центр Ульяна, я же трижу Василий. Рома, я обоими руками с тобой согласен. Вот. Ну, так как я не покупаю, я в буржуйском не соображаю ничего. Не потому, что у меня нет средств, Рома. Я могу купить все самое современное. Но у меня, ну как... Старинка 140-й. А 140-й. Трехфазный блок питания, низковольтный и сам усилитель. Вентилятор стоит прямо под самой лампой. На 220 вольт вентилятор прямо поточный, и все в порядке. Ни шума, ничего нет. Хорошо, спасибо. Там кто-то брекает, кто-то торопится. Еще раз всего доброго, до встречи, пока. Спасибо, но я извиняюсь. Ладно, надеюсь, что встретимся еще. Как бы раз поздравлю. Удачи вам, всего доброго. Хорошо, Анатолий, всего доброго, пока. Так, кто звал? Р-1 Тамара Зоя. Так, у 3 кило... Принято, Николай, принято. Ну, великолепно, великолепно между нами сейчас красо пробито. Я говорю, вот такое ощущение, что просто общаемся глаза в глаза. Спасибо большое за очередное КСО. Вопросов не будет, добра, здоровья. И Майк обратно. Благодарю, жму руку, всего доброго, пока. До свидания, Николай. Пожалуйста, КРЗ, радио 3, Мария Дмитрий. Радио 3. Прием. На 20 метрах Ульяна Антон, тройка Павел, Татьяна Центр. Вызывает Тумова, 3 Павел, Татьяна Центр. Прием. Радио Зои 9, Василий Игорь Каспар. Радио Анна 4, Леонид Анна Галина. Так, Ульяна Анна 6. Борис, Леонид, Галина. Ребята, всем отвечу. Постараюсь. Виктор, добрый день. 5-9. Зовут Сергей. Прием. Вот так не будет, потому что Акталь как тупая лампа. Вот что я слышу от вас. Ну, ладно, хорошо. А Рома взял и сделал, и работает. Прием. Да, Рома, прекрасно. Целый электрик. 4 СФ. Сергей, 5-8. 5-8 ровно. Да, я прекрасно слышу. Все просто нормально. Это хороший сигнал. 8. 5-8. Виктор, Пенза. Сергей, прием. Get the coffee again. You have a think you do better than me. I don't do that well. You get to 3 then.
They'll be calling you from all over the world now. Right time of day now. G0 DJQ, G0 Monkey Jam Sandwich. Хорошо вызывают, и я настолько обнаглел, что на общий вызов работаю. Но тем не менее, если какой-то пайлап, если там какая-то редкая станция, здесь киловаттами не пробиться, например. Я Роман Васильевич, Федор Сергей, Ставропольский IM, прием. Рыба, которую мы находим в эфире. Всего хорошего. Коллеги, я вообще 4-м районом работал, но так переместился в 9-й. Давайте в обратном направлении. Сейчас с Азии, кто еще позовет, я отвечу. И вернусь к 4-му району, 4-й, 3-й, 6-й. Правда, 3-й вряд ли кто-то будет, расстояние маленькое для этого диапазона, но попробую. Здесь Ольга Харитон, 5 Зоя и направленный вызов. Нет ли станции нулевого района, например? Ульяна. Lima 6 Mike November. Куда ты украинец, да? Ясненько, Александр. Спасибо, добрые пожелания, всех благ вам, интересных дальних связей. И, самое главное, здоровья. 7-3. Okay, my antenna Delta Loop. Принято, Гена, привет. Да, у меня 4 элемента, ну, где-то ватт, может, 500 примерно в данный момент. Какая антенна у тебя? У меня стоит вертикал, радиус Дмитрий из Зиновида, да? Геннадий, спасибо. Просто позвал, что очень громко слышу. Интересное такое прохождение. Удачи, здоровья, рад тебя слышать. Жму руку и 73 теплейшее. Радио 8 киловатт, Анна Василий, Дима идет 9, Жуканна. Пока. 9 идет 9 Жуканна, радио 8 сейчас 10. Теперь, если европейские станции проходят там у тебя виноград-то есть или нет? Так, 6-й Антон слышу. Роман, Пришлось туда отвалить немножко на 61. Вот там что-то у меня на 60 такой маяк молотит, 9 с плюсами. Вот, пищалка такая сильная, что пришлось немножко отвалить. Смотрю, ребята подходят вроде нормально. А у тебя там есть это на 60-то тоже помеха, да? Коль напрям? пикал-то громко у меня тоже громко пикает. Не получается.
только начнешь что-нибудь прислушиваться, он оттуда это начинает молоть. Что-то я тебя сегодня вообще еле выхватил. Вот сейчас хотел уже отойти от микрофона. Патруль, дружище, добрый день тебе. Ну, слабовато, но еле я тебе выхватил прием. Четыре бракованные. Из 5 позиций 4 бракованные. И все, я больше на Алиэкспресс даже не открываю, не смотрю. Поэтому ну, у каждого своя стезя. Будем так говорить. ЛY-3 центр Ульяна, Рутрижук Василий. Я согласен. Ну, я без Алиэкспресса не могу. Все детали, вот здесь, где я построил, все детали из Алиэкспресса. Понимаете? Почему? А потому что там дешево, там копейки стоят детали, понимаешь? Попробуй там где-нибудь в другом мире, там даже у себя в родине купить вот эту детальку. Дважды будешь платить. Ну вот, 10 раз цена вот будешь заплатить за эту деталь. А там же копейки. Ну что? Московия, радио 3, Дмитрий, Галина, Анна, Дрополя. На новости, радио 3, Дмитрий, Галина, Анна, Дрополя. Всем прием. Внимание, всем. На 20 метрах работает и приглашает радио 3, Дмитрий, Галина, Анна, Дрополя. На 20 метрах работает и приглашает радио 3, Дмитрий, Галина, Анна, Дрополя. На 20 метрах приглашает радио 3, Дмитрий, Галина, Анна, Дрополя. Всем прием. Рапортом 5-9 и рапорт 59599, CW 599. My name Николай, Роджер. Каждую детальку. Ну вот. Так вот, сэр. Очевидно, какой-то сайт, может быть, есть. Латри Анна, Татьяна, Елена. Латри Анна. Идет дождь. Уже, в общем, тут залив уже, я не знаю. И плюс еще ветерок приподнялся тут восточный. Утром было намного тише, да и днем, вот, вернее, до обеда, после обеда порывы говорили, будете, но, видимо, все нормально там было, приехало. Ну, а сейчас, кстати, вот на этом острове там такой большой Шанхай, такой остров, и мне не нравится, что там делают, там строительство беспорядочно идет. Вот из такой жемчужины, которая рядом стартовала, была, превращается непонятно во что. RG3AG, хотел сказать дробь 1. RG3AG без дроби, R1 и напрямую. Да, Александр, добрый день еще раз, подтверждаю, я помню вас, был я там, вот, с Валерием встречался, вот, но настолько был занят, что, ну, там, гости. Стороны туда, в сторону Минвод, она один раз в день идет и достаточно поздно вечером. Вот, поэтому нам неудобно было. А так нет, ну сейчас уже что на самолет, что на поезд, что все равно берем только через интернет на приеме.